Купили вот такие формочки для тротуарной плитки. У Сережи был первый опыт в изготовлении. Хотим дома выложить всякие разные дорожки. Для первого раза, я считаю, прям очень неплохо получилось. Посмотрите. Прям вообще красота, конечно. Вот. Потом процесс уже сниму, как он делает. Вот сколько форм получилось с одного замеса. Сережа в этот раз добавил сюда черный пигмент, до этого добавлял черно-красный и только красный. Хотим посмотреть, вот как будет черный выглядеть. Нам пришла большая доставка, ванна наконец-то, унитаз, холодильник, все для отопления, радиаторы, там что еще Сережа много чего заказывал, шкафы, кстати, для кухни, для раковины, вот раковина, что-то там по мелочи, а это мы в Смоленске котел купили, ездили по делам в Смоленск, вот, так что плюс-минус уже начинаем так закупаться для жизни. Это труба от скважины, Сережа подготавливает, чтобы потом завести в другое место в дом. Сережа поставил фильтра, вот сейчас промывает.
вода чистая, ну это ведро грязное, а так уже вот вода чистая. Вообще изначально почему хотела поставить, потому что у нас скважина и немного пахнет железом. Возможно, это из-за насоса еще плюс, поэтому мы решили поставить фильтра, чтобы прям уж совсем наверняка. Вообще, по-хорошему, нужно сделать анализ воды, ну, чтобы наверняка мы решили поставить фильтра. Ну, вообще, хочу сказать, что хоть она немного пахла железом, но она была чистая. Ну, и сейчас, на данный момент, конечно же, тоже вода чистая и, естественно, вообще ничем не пахнет. Поэтому будем проверять. Сейчас Сережа хочет оттянуть клеем вот этот шов. Мы когда заливали бетон, здесь не очень хорошо получилось. Вот здесь неплохо получилось. Где-то вот до вот этого момента нужно будет клеем это все тянуть, чтобы он был более-менее ровнее. Как видите, ничего не лопнуло, как некоторые писали. Сережа пытался убрать вот этот небольшой кусочек. Там сейчас просто подкорректировать. Ничего не получается. Поэтому, как видите, все нормально. Ничего не лопнуло, даже убрать не получается. Поэтому вот так. Сережа продолжает делать плитку. Вот сегодня сделал такое количество. Это где-то вот за 1-2 часа, за 2 часа, наверное, да, выходит у него. Все заливает. Вот здесь еще вот новые поставил. Это уже высохли. И посмотрите, сколько много уже получилось. Это вот где-то он выделял на это дня 4. Ну, не каждый день, естественно, он это делает. Это раз в 2 дня выделяет время. И вот уже такое количество получилось. Как вы можете заметить, у нас сейчас не очень такие активные рабочие дни, потому что мы сейчас заняты документами. Вот, и у нас там проблемы немного возникли по поводу газа. В Горгазе сказали, что для того, чтобы нужно повесить котел, нужно сначала поменять проект. И только потом уже придут переваривать трубы и так далее, менять счетчик и все такое. Поэтому мы долго ждали проект. И еще плюс они сказали, что вот мы только сегодня отдали проект готовый в Горгаз. Они сказали, что смогут только сделать отопление, переварить трубы только не раньше сентября. То есть нам придется ждать это все. И еще плюс сказали, что вот у нас сейчас 15 диаметр трубы стоит, нужно поставить 20 диаметр трубы. Вот все в таком ключе, то есть нужно все это переваривать. 1 метр трубы, они сказали, стоит 100 белорусских рублей. У нас тут 5 метров, то есть 500 рублей будет только стоить вот это переваривать трубы. Плюс еще проект, плюс еще какие-то работы. В общем, вот. Не знаю, насколько это все. Ну, в Горгаз мы сегодня ходили, они пока вот цену ничего не сказали, поэтому какая окончательная цена будет, мы пока еще не знаем. Потом уже расскажу. Плюс мы еще занимались документами по поводу переоформления дома, там вот это все вот эти бумажки. Это все очень сложно, долго, нудно, поэтому это очень много занимает времени. Плюс также мы делали документы в миграционной службе, тоже все подали. Ну, то есть было чем заняться, поэтому пока по дому, конечно, у нас тут такой небольшой простой. И еще такой момент, что нам через несколько дней, осталось 4 дня, переезжать в этот дом. У нас, конечно, еще не все готово. Мы ждем доставку, опять же, большую.
нам должны привезти линолеум, там еще стиральную машину, посудомоечную машину и так далее. То есть опять большая доставка, но больше всего мы ждем линолеум, чтобы все это поставить уже более-менее, да, чтобы комната хорошо это выглядела, потому что у нас сейчас все стоит в одной комнате, но нужно, чтобы все подключить в этой комнате. Поэтому мы ждем линолеум. Доставка была на одно число, потом перенесли, задержка на 4 дня перенесли. И вот, я не знаю, привезут, не привезут, надеюсь, больше никаких задержек не будет. Мы хотим переехать в этот дом уже, потому что мы сейчас снимаем квартиру, не хотим просто лишние деньги тратить на квартиру, уже хотим здесь уже жить и постепенно все делать. Поэтому я надеюсь, что мы в скором времени переедем. И документы вроде бы как в основную часть мы сделали, по крайней мере, что-то подали, что-то сделали и так далее, то сейчас уже, когда переедем, начнем полностью заниматься уже дальше домом и буду снимать дальше работы поактивнее. Что нам вообще сейчас в первую очередь нужно дальше делать, это вот все поставить. Плюс Сережа хочет повесить батареи, радиаторы. Далее сделать стену в ванной комнате, в санузле, да, более-менее оборудовать кухню как-то. Ну, пока на первое время, естественно, кухню мы пока прям сильно оборудовать не будем. Все это перенести нужно будет и так далее. Вот. И в дальнейшем нам нужно будет потолки еще сделать. Я хочу покрасить откосы, вот где окна. Потом печку хотим более-менее обновить, чтобы посимпатичнее выглядела. Хотим ее потом днем как-нибудь затопить, попробовать. Потому что у нас сейчас погода, если честно, такая странная. То холодно, то жарко. Вот сегодня 15 градусов, лето. Вот. Потом, что у нас еще хотела я дом покрасить. Вот. Но это попозже уже, наверное, я думаю, покрасим. Вот такие вот дела. Поэтому будет что еще снимать. Но пока вот были заняты документами.